Всем привет, ребят, с вами Макасин ТВ. И я, Коля. Да. И мы продолжаем наше выживание. Это уже 3-я серия. Да, вот на нашем месте мы будем сегодня достраивать, стараться будем настроить, построить такой, мы хотим, построить вот тут, вот в это, с этим деревом, вот так поставить их типа домиком, и там будем, туда залазить будем. Типа как реклама, да? Типа шалашик. Я взял с собой молоток, гвозди, пилку, чтобы дрова пилять. А я взял, если мы сильно прям пипец замерзли, взял бумаги, чтобы если что, потом как-то распалить хотя бы 3 секунды костер. И взял термос и взял вот этот, как его. Хлеб у меня был. Ножик. Ножик, да. На, снимай. А я второй ножик взял. Так, давай я тогда вот тут оставлю. А ну да, телефон. Скажи, зачем нам пилка? Ну да. Нафига нам пилка, если есть молоток и ножик. Не, мало ли там какой-то там большой этот. Все мокрое. Снег сегодня у нас идет. О, срубал? Да, срубал. Ого, аж тут затрусилось. Так. Вот тут начинается наш лагерь, как вы вчера видели. Тут еще не будет какого-то конкретного уюта, но постараемся за сегодня сделать большую часть, да, Колян? Угу. Ладно. Ребят, мы вот тут уже все делаем минут 10. И я, вот срубал ветку, она оказалась кривой. Коляня вот тут ветку какую-то нашел. Все-таки надо ножом и молотком, да? Так проще. Ой, это очень геморно, ребята. Руки уже болят. Да уж. Аккуратно ветку не сломай. Ветки ломай, я имею в виду основную. А смотри, сколько дров. Угу. Встал. Оу. По пальцу ударил. Руки уже болят, пипец. Давай я. Так, ребята, Максим собирает дрова сухие для костра. А ну-ка. Я поранился. Да. Руки болят. Улица. Танцуй. Бля, камера чуть-чуть. Ай, бля. Ой, бля, я пальцы чуть не порезал. Вот, ребята, и костер уже.
А вы плакали. Спустя 2 серии или 3 серии у нас костер. Коль ты рад? Я тоже не. Я думаю, він получится в первой серии. Я тоже планирую. Блін, от коли ми не виживали, він получився. Да, а когда начали выживать, так, не, нихуя! Так, а где хлеб? Бля! Бля! Так, надо аккуратно, чтоб термос не разбить. А то он $1 000 000 стоит. Купиш собі за 20 гривень новий термос. Иди ну. Максим еще Максим не разгоревся нормально костер, Максим уже хлеб навішав на вот такой вот. А, що це буде хліб? Да. Ты что думал? От ти ж думав. Обычно вода. Да. А я думав, чай. Блядь, я тоже думал, что так я думал, мы калины пойдем насобираем. Ай, та ёб твою мать. Так а толку все равно нельзя в нем ничего жарить. Ой, варить. Кипятить воду нельзя. Так мы куда бы, что бы сделал. Красный магазин. Ой, наконец-то я сяду спустя 2 серии. А, блядь! Опик. Теперь встать не могу. Там, наверное, все зрители обосрались после звука. А час уже все равно який ложить. Сухий, мокрий. Потому что вони, блядь, прожаряться. Бля! Та ёбаний дед костер. Дед костер, дед костер, дед. Знаешь, сколько видео идет? 7 минут. А мы тут знаешь сколько? 2 часа. Да. Спустя час ми розвели Подожди. костер. Дуже добре. Можна знімати далі. Да. Пауза была мгновенной. Да, потому что там очень сильная, очень важная причина была. Да, блядь, бомжи повстали. Нахера ты? Мы сейчас же не челлендж 1000 градусов выполняем. В домашних условиях. Ну дома. Нихуя. Надо дрова, Колян. Сейчас пойдем дрова собирать. Я пока вот так положу хлеб. Ты что, охуел? О, все нормально, пошли. Пошли. Максим Спивал. Пошли по дрова. Сейчас, ребята, мгновенная пауза. Я, ребята, жарила, это, блядь, голодающая теля, бля, все забрала. Голодающий теля? Кто тебе, сука, помог взлететь на канале? Я сам себе помог с этим контентом. Этим? А если бы не было? Смотрите, ребята, жрет чужие труды. Это моя сейчас половина. Твоя у нас. Ты что, конь? Я что, тебе псина какая-то? Да, Колян, что ты дал? Я, блядь, недоедки не ем, А пидорас. ты? Блядь, ну конечно, я, блядь, жарю, ты, блядь, все А ну так кто такой самый? Блядь, дай! Ты вот только что Светлана, на! Ты что, хуя? Коль, хуя ты снимаешь? Ты заебал. Кушай хлеб. А где ты твой хлеб, Див? хуя, ну там где. Другой. Почти.
Пиздим хлеб. Вон ты вон. О, хлеб! Хлеб, мой хлеб. Ты выкину! Подай его, я его пожарю. Разогрею. Кого? Вот тут кусок хлеба. Тут кусок хлеба у меня Бляха-муха. Ебтить-кого. Да положи ты той кусок хлеба. А, ну все, ты схавал. Ты что, охуел? Не матерись. Да блядь. Ай, блядь. Больно. Блядь. Извиняйте за Максима матюки. Да, потому что Коля доволен. Да, Максим Дали плачет. для двоих и сожрал половину большую вон. Пиздобол. Ты что, охуел? Не, ну так реально. И опять хаваю. Я с тобой поделюсь. А хули я? Ты уже делюсь. Теперь давай я буду говорить, блядь, и с тобой делиться. Знаешь, сколько вот это слез? Да, блядь, там уже нет что жрать. Ну, что же... Он стоит, блядь, знаешь сколько? 8,50. Что такое? Мы наконец-то распалили костер. Горы уже потух, блядь. Не. А, ты дебил, бля! Костер горит. Максим Пиздобол. Пишите хэштег Максим Пиздобол. Пишите хэштег Коля лох. Какой? Ты. Я лох? Я? Ага, Я. ага. Я. Смотри. Пиздец. Сейчас мы попробуем раскалить наш ножик до 1000 градусов. Давай, наверное, вот этим заниматься по чуть-чуть. Я хочу нож раскалить. А, давай поснимай. Ага, Коля жадина. У меня глазки съедятся. Фу, блядь, иди нахуй. Пишите хэштег Коля Влохна. Вот что он сейчас делает? Вот что раздувает. Блядь, видишь, куда ты его раздуваешь? Нихера тут мороз. Пар. Ну что, будем вот этим домом заниматься, не? Пока что мы отдыхаем. Ну хорошо, давай отсидимся, потом, может, половину сегодня построим, потом уже будем продолжать. А достроим потом следующую серию. Ребята, серии будут выходить по выходным. Да, Коля? Да, Максим. Завтра, получается, будет последняя серия. Ну, не последняя серия, а последняя серия на этой неделе. Пойдем. Глаза дым, да?
Нихуя себе. Я на паузе? Это Ну, сейчас. А, могу прям так сказать. Шибанутый, блядь, ну заебал уже. Давай, говори. Подписчики мои, самые... А что, ты боишься без паузы сказать? Да ты что, я люблю своих подписчиков. А тут что ты только что втирал? Блядь, я чуть телефон не спалил. Я тогда, блядь, потом спалю. На чем Ты что, хочешь окунуться сюда? Сейчас ты, блядь, отсюда. Вы видите это нахуе лицо? Вот. Я только что снял свой карий из-за сигарет. Я не курю. Им не брешет. Не знаю, что я приехал. Он не курит, он же. Максим приехал, он шмалит тоже. Конечно. Конечно. У тебя канал был посвящен курению. Ага, Кэрри, а ты куришь, а ну покажи, что у тебя в сумочке. А вы знаете, что подписчики сказал этот Максим на вас? Что вы Просто так. сказал, а теперь удалю канал? Да. Бля, не знаю, сколько ножик уже там по градусів 200, да, провірити? Градусів как? Сплю. Да, блядь, він так уже нагрівся. Жареным запахло. Походу, у меня жопа горит. Так, ну ладно, когда мы уже продолжим строить, я вернусь. А Максим на вас сказал, что вы гондоны. Отвечаю на пидора только что. Он так и сказал. Ну ладно, я пошутил. Это никто ничего не говорил, он просто в шутку сказал. Ну просто по приколу. Мы любим вас, конечно же, всех. Максим, твои комментарии. Пиздец. Ножик, кстати, уже скоро нагреется. У меня вот облезла вот эта штучка. Вот видите. С одной стороны и со второй. Короче, ножику... Можно я скажу это слово? Может. Скажи ты. Что? Ножику. Пал. Да, ножику писец. Максим не говорил ничего на своих подписчиков, да? Ну все, у нас костер как бы есть. Сейчас мы ножик закалим. Фу, капец горелым завоняло. Смотрите, какой узор. А что мы будем делать в завтрашней серии? Не знаю. Я пойду ножик закаливать. Давай в следующей серии уже вот это достроим. Ну, не достроим, а хотя бы нормально так сделаем. А то, блядь, все, что мы сегодня сделали для учебы, это палка. 2. Вот первая. Вообще-то, эту палку мы положили. Ну, сюда. я ее вот забил гвоздем. И эту палку я тоже гвоздем забил. Где этот гвоздь? Вот гвоздем забил. Мы сделали костер. Нужно будет с дому взять кирпичи. Ну, чтобы под низ. Ну, именно сюда, да? Да, бля, для костра. Слышь, Колян, А, давай сейчас вот тут все расчистим. давай. Блядь. Какой план? Какую страничку вырвал? Коля камеру, стой. Коля камеру вырвал. Надо как-то камеру поставить сверху, чтобы вам все видно было. И смотри, что у вас будет где? Вот это вот. Ладно, давай я буду, наверное, их снимать. Ну, я буду помогать тоже Ну ногами. смотри, шалаш будет вот тут, да? Ну да, именно здесь. Вот тут как раз возле входа костер будет. Ну, думаю, до серии 10 будет уже охуенно. Вот, если кому-то станет плохо, то можно будет взять один уголек и скушать.
Вот, посмотрим сейчас на наш ножик. Он черный. Он холодный, но некоторые штучки горячие. Вот это. Все хорошо расчистим, да? Ну, А потом из дома возьму какие-то тряпки, чтобы тут застелить, чтобы не на мокром сидеть. так оно и так намокнет. Это же тряпки. Ну а что ты предлагаешь? Хотя бы лист. Не, ну можно просто понаходить очень много таких палок и постелить их замесь этого, замесь пола и потом сверху тряпками. Можно. Ой, блядь, помогу тебе, сука. Спасибо. Пожалуйста. Блин. Где? А в рот она тебе не помешает? Мало старался. Ну, можно. Что, блядь, что вы на этом снимаете? Нет, твоя идея охуенная. О, А як же подивитися, що воно там знімає? Думаєш, нормально? Ти вже нажав назад? Да. Ну тоді нормально. Блядь, корни сразу. Ты, блядь. Обосрался я из банок, из игры Fortnite. Алло. Я звук, конец, сука. Алло. ну вот, короче, я так как-то раскопал для костра. Сейчас. Сейчас. Не снимаем. Ага, Сейчас поубираем все корни. давай. Друг звонил, спрашивал, чем мы снимаем. Календарь? Нет. Друг тот, что у меня дома сидит. Ты еще мне пизделей за телефон дал. Мамка. Ага. Мамка, бабка. А, у него же бабка есть вторая. Не старая, а старая дебил. Ну, вторая будет. Она Максиму старается так. А Максим такой пиздобол. Хули ты так новая? Это наша точка, блядь. А, пачка. Ну вот, короче, я так раскопал. Вот. А Максим там тужится. Руки грязные. А у нас же ж вода есть, да? Ну да. Бля, Бля, где термос? в портфеле. О, спасибо. Ну ладно, встретимся потом. Короче, я руки помыл. У нас в термосе была горячая вода. Максим, привет. Геморрой на жопе разыгрался. Ну что, будем прощаться или уже когда будем идти? Ну что, ребята, Максим раскопал там, я яму тоже вычистил. Мы уже будем идти потихоньку домой с Максимом. Да. Где-то попрощаемся там возле выхода. Ну да, возле А сейчас будем идти. Дорогу вам покажем. Если вы будете писать в комментах там про Коляню маленького, пожалуйста, не обсирайте его. Мы с Максимом очень вас просим. Да? Да. Ну, просто Коляня, он чувствительный человек. Он плачет. Ну, не плачет. Бьется в конвульсиях, когда читает плохой комментарий. Да, ну лучше просто не обсирайте его. Мы его хотели сегодня взять, но ему не разрешили. Мы завтра его, не обещаю, но мы постараемся его завтра взять. Да, Максим? Да. Ну что ж, всем спасибо за просмотр. Да, с вами был я, Маша, и И Коля.
Да. Кстати, название мне не придумали. Крипер ТВ. Это мой просто как аккаунт. Придумайте мне кликуху, чтобы Максим Да. знал, как меня называть. Да, тогда. А то Максим не может меня никак назвать. Так, ребят, давайте. Под этим видео пишите комменты кликух разных. Да, и набирайте 20 лайков. Да, как обычно. Следующая серия. Да. Всем пока. Пока.